Стучит, гремит на пороге. Стучит. Удача, шанс. В чем-то вам повезет. Какое-то примите решение. И оно будет для вас очень сильно важным и судьбоносным. Стучит, гремит. Денежки. Рыба — это финансы, деньги, плодородие, чувства. Будете плыть по течению, получать блага, радоваться этому. Дверь отворяет. Черепашка. Постоянство, некий успех. Но успех, конечно, зависит, насколько вы готовы его ждать. То есть придет к вам успех, но не так быстро. В любом случае вы поймете, дверь вам отворяет уже понимание того, что у вас все получается. Что было в недавнем прошлом? Ну, некое преткновение. Где-то пытались что-то решить, не получалось, не могли понять, как двигаться, куда идти. Карта стойкости и некого решения, но в прошлом вы что-то пытались решить и думали, что стоите уже твердо на ногах, но это было в прошлом. Что будет? Забота некая. Вы найдете наконец-то источник, к которому можете обратиться, который может вас поддержать. Дело кончится. Мужчина придет к вам на порог, решит ваши вопросы, ваши проблемы, поможет, подскажет, и сердце ваше успокоится. Ребенок. Решится вопрос с ребенком. Возможно, кто ожидает деточек, забеременейте, родите, узнайте что-то новенькое по поводу детей. Сердечко ваше будет спокойно, вы будете бодры и в хорошем настроении.